нас не про Жигу, не про гараж видео. Сегодня у нас видео про машину, про Марк 2. Заказал такой брелок с Алиэкспресса. Вместе с чехлом пришел. Вот надо мне запрограммировать. Хочу показать процесс программирования. Все идентичен. Так, все. Сейчас машина простояла уже месяц на гараже. На гараже минус 15 показывает. Минус 15. Хочу подогрев поставить двигателя. Прогреть двигатель. Подогрел. Да давно уже не заводил. И аккум поставить. Так, значит, машину завел, прогрелась. Не завел. Завелась нормально, месяц простояла. Это 5 минут подогрел. И все, она потом заводить она хоп. С первого раза четненько все. Так, значит, по поводу брелка. Сейчас попробую запрограммировать. Так, значит, глушим ее. Выключаем. Зажигание включаем. Кнопочку нажимаем. Все, теперь, короче, зажимаем вот эти вот кнопочки. Вот это. Все. Вот эти две верхние получается. Плохо, блин, держать. Вот эту и вот эту. Получается багажник и звук. Теперь проверяем. Короче, ребят, сделал, было плохо. Одной рукой держать и программировать ключ. Зашился вообще офигенно. Можно, короче, это. Получился брелок за 700 рублей вместе с чехлом. Все нормально. Вот этот багажник и эту зажимаешь громкость. Все. Работает.